Поехали. Пишу. Пишем, пишем. Короче, продолжаем наш трэш угар и садомию. Мама мия. Как будто в индийском фильме, как будто во лбу звезда. Портвейн на морозе мы пили, застрял ледокол во льдах. И бешеней, чем собака, один на двоих мотор. Пожар внутри бензобака, фламенко пляшет мажор. И жарко аж до смерти, и не удержать в заперти. Там, где солнце целует Плутон, сердце вверх-вниз на полутон. С тобой мы зима и лето, пираньями кишит Ла-Манш. Но слышит поэт поэта, когда ветер в проводах гранж. Купи синтезатор юности. Ну, ее нету, она у злой колдуни магики да гипноз. Когда заберешь? Ну, не знаю, когда она сатану вызовет. Представь, что ты рок-звезда, и лунная семиструнность, медузы жгут толщи льда, и жить так, чтобы до смерти, любить так, чтобы вопреки, там, где солнце целует Плутон, сердце вверх-вниз на полутон, васильки, как глаза Кобейна, ситар играет, поет Харрисон Джордж. Кипуя, глотни портвейна, и выйди плясать под дождь. Ну что, Жека, я могу сказать, знаешь, ты как Акрим описал все, что с тобой случалось в жизни. По-моему, все так пишут. Нет. Я смотрю. Роб Зомби пишет о сюрреалистических переживаниях, к примеру. Лучше одно... Микрофон вообще работает, я не чувствую разницы. Работает, я тебя слышу в микрофоне, а без микрофона я тебя слышу хуже. Я понял, нет. Давай. Ну сейчас первое обещал. Как ты думаете, лучше одно короткое, ой, одно длинное или два коротких? Два коротких. Давай на камень ножницы бумага. Я лучше два подсуда. Да, я прочитаю длинное. Два подсуда. Я всегда был страшен, Женя. Извращение. Ладно. Пришла пора отвечать за козла. А я еще не считал цветы зла. Одиночество — это там, где Бодлер. Интернет — тот же космос. Бог — пробел. Любой текст — Люцифер. Истина — то ли бабочка, то ли баобаб. Удав экватор — я задыхаюсь, блин! Художник — настойник, настойки рябиновый раб. Осенний дождь. Душу согнув в перепогибели, сажусь рифмовать. Плачет свеча, вы бы слышали, как поет хор девочек Кать. Удав экватор, я задыхаюсь, блин. Весна, грипп, карантин, у меня ночь, у вас день. Я не сплю, вы спите. В глаза мне морфий, в мозги мне литий. Оборот, петля, узелок, точка. Снаружи волчья ягода, внутри сморчок. Коброй, юлой, ты мое между строчек. С глазами младенца я старичок. Мир без тебя, как без головы Иоанн Креститель. В глаза мне морфи, мозги мне литий. Придет, придет серенький волчок. Крепче мороза морской узел. Бессилен топор, все вздор. Душу согнув при погибели. Сижу и хмурю. Рассвет над речкой туман. Тишина. А вы когда-нибудь видели благодать такую? Чайка кричит в буре унисон. Ласкает звезды сейчас Джон Дон. Рябина раную на пейзаже, а в голове все та же пробел эта буква «Война». И пусть выпить не на что даже, придет апрель, и ты мне нужна. Ты хор девочек Кать замени на мальчиков-зайчиков. Ни за что. Здравствуй. Возвращение. Ты правда все пропустил? Ты же ничего не стал. Не слушай, да? Сыграем? Ну давай, сколько я? Блин,